нами носят. Я постараюсь двигаться, нахуй. Я не обещаю, что я попаду на кого-нибудь там. Но я, блядь, буду что-то делать, нахуй. Фил, да сдуйся с дороги, блядь. Фил, пиздец, блядь, вообще. Просто, блядь, затормозил весь состав, блядь. Да как? Вот это вообще неинтересно, даже поддержку не дали. А, 3-й этаж. Где-то Влад у тебя, смотри, аккуратно. Фил, да. Фил, хорош, мужик. Ой, Ебашь он нахуй. Заебись. Правильно, блядь. I'm Монгол. Вот, слышь, против нас играют итальянцы и Монголия какая-то, нахуй. Похую. Это испанский... Он, короче, на нашем ангаре хилует. И еще и Германия играет, короче. Это... Он вниз прыгнул, будет по второму сходить. Пизды, куда он спрыгнул, а? Он на втором поднимается укропсу. А не, он спустился. Залагал. Нанизу. Фил, Джана, Ой, Фил, да ладно, блядь. Это, блядь, Lollipop, блядь, Little Rock, вспомнил. On a Fly, блядь, с Латой, помнишь? On a Fly. Латой, который был с Рейд. С какого города он был там, блядь? Поднялся наверх один. Либо Мейнспилс, На вышку, блядь. на вышку. Либо Мейнспилс докопился, И блядь. похуй на вышку, ёптать, пусть там и сидит. Один, блядь, с респы хуячит. Уебал пиздюка, нахуй. А, там труп уже, нахуй. Куда я Ага, на втором этаже. Кто по лестнице топает? Ну, это тёлка вообще. Опять не я убил, да что ж такое, а? Это какой, на вышке, нет? А, он на вышке. Он А, за Б. да, постреляйся. Ну куда ты, Маш, пошел? Он не на вышке, он где-то Он за... за Б. Блин, прилетела Блядь, мне. он на Б. Я посмотрела бомбу. Блядь, я его даже не видел, как он меня убил, блядь. Ебай, у меня убил, это смешно. Блядь, я его не видел даже, как он меня убил, блядь. Там он столько и сыгрем всех положил им. Пиздец, блядь. О, еще это крыл... А, это спектр, блядь. Я думал, что за кривая пушка такая, блядь, видно. Я кого-то убил, блядь. Уже плюсом. На Б один прошел. А, блядь, не второй идет. Босс над тобой. Прям над тобой. Невозможно. Над коксом я, короче. Блядь, что за хуя? Есть от кого убивать или нет, нахуй, вообще, блядь? Да пизду, тут вообще нахуй, блядь, какая-то игра, нахуй, непонятная, Макс. блядь. Ау, Макс, у тебя скайп есть? конечно. Ты можешь мне скинуть? Да, только не сейчас, я сейчас не могу нихуя. Нет, я ничего не скину. Хорошо, отлично. Блядь, вы заебали по трое за мной ходить, я уже даже не знаю, куда идти, нахуй, ёптать. Спасибо. Ты, носи пока не по... Еще один кокс. Я ставлю на... Один на Б, короче. Наш ангар. Третий этаж есть. Третий этаж один. Одна. Ее. А точнее? Я поставил. Она за мной стороной. По правой стороне, Блядь, как право. она меня хуярила сразу? Неужели я так Я натопал, видел. как слон, блядь? Что-то это неправильно, блядь. Блядь, Сердец. поебал. Блядь, извини, извини. Так, наверху один на своей респе. А, блядь, сзади заходит, кто там за мной зашел? Где сзади, где? Второй этаж. он. Что так? Снайпера сломал. А, Дэн еще внизу, сзади один стоит. Поднимается, возможно. И на втором этаже. А по какой лестнице поднимается? Поднимается. Поднимается. Ой, по мне стрелял. Второй Вот денчик. мне делать нечего, по тебе стрелять. Не, Блядь, Саня, ты даешь. ой, это, блядь, Он внизу сам на Ае. Пацаны пишут, На что лестнице, На второй ярус поднялся. К этому, к Б идет, который из кишка Б, ебать, видишь, он в кишке в Б. Боже, блядь, ты со Кто понял? Кишка к Б идет, он не, он там сидит, не, проход Б. Еще с глушителем снапа, да? Блин, это ж надо было без прицела спуститься, как лень, блин. Он там все сидит, можешь обойти, можешь на Б уйти. Ну я так, Он на ну, втором ярусе, поднялся на второй этаж. Нажимай первая лестница. а мне с утра надо поехать. Сорян. Блядь, сука, блядь, закрылась, да? Сиденьку. Давай я перегружу компьютер. Нормально, ты сразу. Заебал, ладно. Посмотри, пожалуйста, на трубку. А где поставили? А, блин, на, зашли сверху. Пользователь отключился. Ну, спасибо, Дарья, за поводу. Смотри, чтоб там педросы не разминировали или как-то. Пердёжники. Пидросы. Пиздатое название, надо запомнить. Пидросы, блядь. Тогда не всем так говорить. Пидросы, блядь.
Как я его приземлял, вот это разобрали, так разобрали. Блять, меня снайпер поломал. Они залагали обои. Сосыкни респы, параллельно, ай, ладно. Стена. Бля, я уже не вижу нихуя здесь. Это нахуй, надо что делать. 5, 6, 6. Что, блядь, педики нахуй, блядь. Правый стали, что ли? Моя игра свернулась. Смотри, бата. О, мы еще идем, нихуя, заебись. Ништяк. Надо было 2 минуты ставить, все было бы заебать. Бля, за снайпером хуёво нахуй. На Б никого. Прям подо мной кого-то будет. Ну, хорош. Нас обошли. Наши респы. Встречаем. Стопудово подо мной топал, нахуй. А, Б есть уже? Да хуй его знает. Пиздец. А. Нихуя. Красавчик, нахуй, не спорю. Тут, блядь, ему аплодисменты, нахуй. А где инфа есть? А, второй. Третий, Я на третий, Б. третий А есть. Двое, нахуй. Это оба, значит, на. Двое, третий А. Да как Что ты ставим, делаешь? мы нахуй. Да, блядь. Блядь, этому столику больше не наливать, нахуй. Тихо, стой, Кос. Владка зовет на помощь, от Джуда, слышишь? Владик зовет на помощь, нахуй. Help me, Аладдин. А ты зря, ты только. Как там Хорош, делать? спасибо, Дарья. Еще я прав. Хорош. Пердес? Почему пердес? Потому что бомба. А, Это не там знаю, кто-то уехал. Педросы. А, не, написали просто пиздец, нахуй, я сразу понял. Пидорасы, блядь. А, Б, толпой. Блядь, ну я вообще, нахуй, люблю пиздец. Слышь, нихуя не лагают, нахуй. Они подрубили, слышь ты? А нихуя не подрубили они. Нет, ты Я вырубил. вон слишком вижу, она, блядь, Имба, летает, бежал, блядь, нахуй, поэтому. Это хуйня все, нахуй. ебать. Мимбом бежал, блядь, и убил Ничего, меня, нахуй, и ёпта. пиздец. Бля, он еще бегает, нахуй, ёпта. Он еще пока стреляет, блядь. Ебаный в рот. Здрасте, сдали, блядь. Вот и все, нахуй, подрубили, там, хуйня все. Да я, блядь, Ебали, как ебали, слышно, ебали. бегает. Похуй на свечку, блядь, на все. Друг ушел из твоего канала. А, Б, побежали, 2 или 3. В ангаре один. Блядь, 5 хп. Тихо, подо мной топает. Еще позырим. Нас обходит, наш респы один, поэтому. А больше никого нету. Нихуя себе, взяла, переместилась, блядь. Да ну нахуй. Он где-то с моей стороны, где-то там понизу был, может, на Б пошел понизу. Да, вообще не врет. А, Б уже, нахуй. А что вы стоите, блин, смотрите? Блядь. Ты ебата. Друг пришел. А, Б никого. Вот, падла, блин, сдалека он, короче, аж за твоей базой. А, В видел. ангаре каленый, вообще насмерть. Вышел из ангара. Умер нахуй. Со мной. Подло. Фокс подло. Но зато надежно. Зато надежно. А, О, все. Такой так жестоко в спину тогда. А чё, мне надо, блядь, надо подойти, блядь, чувак, нахуй, вернись его, я Надо его. подойти с прикладом ему прямо, блядь, в затылок. О, блядь, снайпер, нахуй. А, Б двое. За Б один ушел. Еще один там есть, это, Дэн, там еще, Ну, блядь, за я Б. сплею этот кот, нахуй. Да ёбаный Вот, колдыш. смотри, еще одного за домом, смотри. Хороший. Видишь, я тебе правильно А сюда. О, у вас нихуя, там. ебать. Спасибо, я